Я очень долго испытывала чувство вины, но на самом деле я не принимаю его. Я не считаю, что я в чем-то виновата. То есть нет, я могу испытывать вину, но вы не можете меня ни в чем обвинить. Мне 23 года, и я не выбирала эту власть. И когда меня, например, спросят, что ты делал 8 лет назад, я могу сказать, что 8 лет назад я была подростком, который вообще не помнит этой ситуации. Я вообще не понимала, что это такое. Сколько мне там было? 15 лет? Это невозможно предъявить людям моего возраста, что мы выбрали эту власть. Вот это меня очень бесит, что люди просто отказываются понимать вот такие элементарные вещи, что куча людей до 25 не виноваты вообще, если они не поддерживали режим. То есть и такие, наверняка, но у меня таких знакомых нет, которые могли быть пропагандистами «Единой России», например. Есть те, кто просто жил и работал на благо общества, донатил в благотворительные центры, центры против насилия, да и вообще был за мир, добро и красоту. Он не может нести ответственность, даже коллективную, за то, что сейчас происходит. Поэтому я стараюсь избавляться от чувства вины и оставаться в рассудке. Понимать, что агрессия со стороны украинцев, которые сейчас переживают такое ужасное время, она нормальна. Они имеют право на это. Но я не считаю, что я достойна смерти, например. И в последнее время, вот буквально неделю назад, случился какой-то перелом состояния. Могу позволить себе жить без стыда и при этом не закрывая глаза на то, что происходит. Все это узнавая и веря в лучшее. И появилась надежда и такая толика уверенности, что это закончится, потому что до этого вообще не было надежды. Конфликт когда-то закончится, люди перестанут умирать и начнется новый этап. Я не знаю, что будет с репрессиями, не знаю, что будет с властью, когда закончится война. Я надеюсь, конечно, на лучшее, на какое-то чудо и какую-то справедливость. Я недавно где-то прочитала про Горбачева, были тексты. Разные политические деятели высказывались, и какая-то женщина-историк говорила, что тогда казалось, что все будет вечно и плохо, а потом случилась перестройка и развалился СССР. И это невозможно было предсказать даже за месяц до. Что такое бывает, что свобода приходит вот так, неожиданно, что перемены к лучшему случаются. Я считаю, что Россия оказалась в заложниках и в этой ужасной ситуации, и я не представляю, что нужно было сделать до, лично мне или моим знакомым, чтобы этого избежать. Я читаю сейчас книгу «Холокост» Лоренса Риса и понимаю, что вот в Германии люди не могли остановить такого лидера, как Гитлер, и что было все очень сложно. При Гитлере до начала войны вообще жизнь в Германии резко стала лучше, сократилась безработица, и при этом было очень много антисемитизма, и он пропагандировался. И все равно, несмотря на это, ведь куча историй, как немцы не поддерживали гонения на евреев, даже когда это было уже опасно. И я знаю, что в России куча таких людей, но Россия такая огромная, что эта куча людей может затеряться. И в России настолько сложные условия жизни в провинции, что я понимаю, почему провинции могут поддерживать правительство Путина. Это абсолютно безумная и абсолютно нелогичная вещь, но, например, мои родители поддерживают Путина. У нас многодетная семья, 3 детей. Мой отец работает на 30 тысяч рублей. Я помню все детство фразу каждый месяц «у нас нет денег», обращенную ко мне, когда я была ребенком. Я понимаю абсолютное отчаяние своих родителей, и при этом я не общаюсь со своим отцом, потому что он всегда поддерживал Путина. Более того, поддерживает все, что сейчас происходит, и это тяжело. Я пыталась говорить, но это невозможно. И мне кажется, что это настолько нелогично, мне хочется спросить, у тебя адекватный уровень жизни? Но человек абсолютно не видит логики, он не видит связи. Понимаешь, он не видит связи между человеком, который начал войну и который является у нас президентом уже более 20 лет, и тем, что он с трудом зарабатывает 30 тысяч, несмотря на то, что у него 3 детей. Я сбежала из своего города, я настолько была в отчаянии от своего детства и города, в котором я родилась, и условий жизни, что мне пришлось самой принимать решения и самой всего добиваться.
Я сама поступила в другой город бесплатно, но просто не было шанса на помощь родителей. В 19 лет мне просто на Новый год сказали, что все, больше мы тебе помочь не сможем. Пора начать жить самостоятельно. Я только закончила театральное и переехала жить в Москву. Первый год прожила в Москве. И вот это отчаяние, которое сопровождает меня всю жизнь, я просто не понимаю, как все это не является аргументом для моих родителей, например. При этом я понимаю, что они жутко боятся, что они видели что-то похуже, чем я, родившаяся почти в начале 2000-х. У них травма в связи с распадом СССР, в связи с бедностью и криминалом, что им нормально даже сейчас. И они хотят просто дожить свою жизнь в любых условиях, просто чтобы было хотя бы на 1% безопасно. Но меня такое не устраивает. То, в каких условиях живет провинция России, абсолютно ненормально. Но при этом я много думаю и понимаю, что нельзя обвинить людей, которые выживают в том, что их сыновья уходят на войну для того, чтобы умереть и дать своим родителям хоть что-то. Это ненормально. Это люди, поставленные в такую ситуацию. Поэтому это очень сложный вопрос про коллективную ответственность. Это как спрашивать мнение у заключенных камеры строгого режима. Что они вам скажут? Их изобьют после того, как уйдут журналисты. Что они вам скажут? Что? Что сделают эти люди? Что могли сделать люди в концлагерях? Есть много маленьких интервью в этой книге про Холокост, где евреи, которые выжили, рассказывают про свое впечатление. И они говорят, мы понимали, что это была бесчеловечная ситуация, когда к людям стали приходить домой и убивать во время «Хрустальной ночи» и погромов. Но нам как будто бы запрещали нормальная человеческая реакция. Ты не можешь нормально на это отреагировать, потому что власть поставила такие условия, что это становится нормой. Они говорят, мы сейчас не понимаем, как мы тогда могли после этого приспособиться, например, и жить у соседей, пытаться там к кому-то прийти, когда наш дом полностью разгромили, потому что просто людям была запрещена нормальная человеческая реакция. И я считаю, что нам сейчас тоже запрещена нормальная человеческая реакция. И это такие условия, при которых нельзя людям предъявить, почему вы молчите. Меня всегда бесили все эти высказывания и какие-то инструкции по свержению власти в России из-за границы. Конечно же, от людей, которые уехали. Выходите на протесты, вас всех сажают, избивают, грузят в автозаки, везут в тюрьмы, пытают. Но зато вы остаетесь чистым лицом и ждете, когда кто-то убьет Путина. Я просто думаю, ребят, вы вообще о чем? Это очень болезненная для меня тема по поводу того, как мы, оставшиеся России, должны себя вести. В какой-то момент мне казалось, что нам единственный выбор дают, чтобы быть честным человеком, ты либо умри в тюрьме, например, либо сбросься с крыши. Я не считаю, что условно за какой-то пост о дискредитации, военных сил РФ я должна сесть на 24 года, и что это будет, кому-то полезно. Нахуя, мне хочется спросить? Я тоже хочу жить, я тоже такой же человек. Я понимаю, что я живу в стране агрессора. Для меня это невыносимо. Невыносимо, что я заключена здесь, заключена в этом насилии. Но у меня, во-первых, не было возможности переехать, во-вторых, я не знаю английского, у меня не было сбережений, у меня не было возможности сделать что-то за границей, кроме как, умереть от голода. Я отделяю ответственность за все происходящее от себя. Я стараюсь это делать, потому что действительно не считаю, что в этом есть хоть какая-то капля моей вины, и что я могла что-то остановить. Чувство безысходности, потому что ты ничего не мог и не можешь сделать. Мне часто вспоминается история нижегородской журналистки, которая сожгла себя перед зданием ФСБ. Вы понимаете, у меня друзья живут в Нижнем Новгороде. Человек сжег себя. Это было в моей голове каким-то самым крайним вариантом протеста, который вот точно что-то бы разрешил, вот точно. В пике своего отчаяния, когда еще до войны здесь было много несправедливости, арестов, я думала, что я могу, я сделаю так, если вот допрет меня.
Я сделаю так и что-то изменю. Вот это точно вариант беспроигрышный. И когда я читаю историю человека, который сжег себя и просто тело убирает, и на следующий день уже чистят все так, как будто бы ничего не произошло, а в прямом эфире говорят: ну она же была сумасшедшая, ну как бы что с нее взять? Я поняла, что просто в России протест абсолютно бессмысленен. Мы находимся в ситуации, когда власть захвачена людьми, для которых ничего из действий граждан не будет стопом. Им просто настолько наплевать. Я всю жизнь живу в этом ощущении. Для меня странно, что где-то есть стопроцентная свобода слова. Я это, кстати, тоже очень четко ощутила после 24 февраля. Я никогда не чувствовала свободу слова. Не только сейчас, не только в этом году. Ты, не можешь без страха сказать что-то про власть. Вот так вот в общественном месте, не оглядываясь и так далее. Поэтому я считаю, что должно что-то произойти, и что это должны сделать люди, которые имеют какое-то влияние, которые могут иметь в своем положении какое-то влияние на это. Я не знаю, кто, я не знаю, как это должно произойти. Я вообще надеюсь на естественную смерть. Ну серьезно, сколько можно? Что мы можем сказать, почему до сих пор Северная Корея до сих пор терпит Ким Чен Ына? Чуваки, он просто террорист-убийца, который держит кучу людей в заложниках и все. Мы не можем им это предъявить. Это невозможно, это очень глупо, это очень бесчеловечно. Это можно так думать, живя в каком-то свободном европейском стране, но родившись там и живя в этом постоянно, даже если я уеду когда-нибудь из России, сменю место жительства, со мной эта травма останется. Ты как ребенок, родившийся в семье с домашним насилием. Я подвергалась домашнему насилию, меня избивала моя мать, и я чувствую насилие очень сильно. Я не терплю этого, со мной эта травма останется навсегда. Ты всегда следишь за микродвижением людей, ты всегда следишь за их интонациями, ты боишься громких звуков, ты боишься резких взмахов рук рядом с тобой. Так же и здесь. Ты родился в России, ты понимаешь людей, которые угнетены. Я, кстати, не считаю, что это плохо. Я люблю таких же людей, как я. Я люблю таких же людей, которых я понимаю, которые понимают меня. Есть какая-то чувствительность к чужому горю. Мне кажется, у таких людей, которых тоже здесь очень плохо. Однажды я представила Россию отдельным человеком, и я поняла, что это угнетенная молодая девушка, которая в тюрьме всю жизнь, сколько бы ни было правителей. Мне стало очень жалко Россию, потому что я действительно чувствую любовь к специфике вот этой страны, к этой чувствительности к страданиям, чувствительности к боли и смерти, наверное, не знаю, что-то такое. Грустно, что это происходит с моей страной. Грустно, что с этим ничего нельзя сделать рядовому человеку, который просто мирный житель, как в мафии. Мирный житель.